Нормальная группа, я считаю, что все нам знакомые представители, мы практически со всеми играли в товарищеских турнирах и принимали участие в турнире в Грузии, знаем эту команду, играли со сборной Германии тоже перед, отбор... перед отборочными играми, играли в прошлом году со сборной Италии, хотя сейчас там тоже изменения произошли играли с Литвой на отборе тоже, но поменялся тренер, и какой стиль игры будет, мы это чуть позже узнаем. То есть группа слабых команд на чемпионате Европы не будет, и с Израилем мы играли две игры, и поэтому я думаю, что надо собрать хороший состав, хорошо подготовиться и ехать выигрывать. Четыре команды выходят далее из подгруппы. Ваше бачение, насколько возможно квалификацию далее? В баскетболе я не люблю прогнозы, потому что баскетбол всегда преподносит сюрпризы, поэтому могу сказать, что реально выйти из группы, и, по крайней мере я верю в это, и я думаю, что из этой подгруппы можем побороться и выйти даже выше, чем с четвертого места. А с кем бы перед жеребкованием не хотелось бы встречаться в групповой стадии? Чи не было таких команд? Ну, я еще раз повторю, да, очень сильные команды, да. Говорить там повезло, не повезло, я думаю, что будут сюрпризы в любой подгруппе. Я думаю, даже те команды, которых там заочно считают проходящими, такие, например, как там условно Исландия, например, условно как Венгрия, как дебютуют на этом турнире. Я думаю, что они все преподнесут сюрприз. Недаром они попали, недаром они прошли отбор. И те предварительные игры, которые эти команды, любые команды показывали, что то есть это надо биться, выходить, и опыт у нас уже есть. Поэтому надо учесть прошлые ошибки и выходить и выигрывать. І по місці групового етапу, матчу президент Федерації говорив про те, що було приємно і цікаво зіграти в Ізраїлі. Ваше бачення для вас все ну, одно в якій країні грати групу? Я не бачив ніяких различных, наприклад, там Турція, наприклад, Ізраїль. У мене немає такого желания, там, ну, предпочтения, скажімо так, Ізраїль, там, або Румунія, наприклад. Попався в Ізраїль, будемо в Ізраїлі. Надо учесть климатические условия, надо учесть, где мы будем играть и готовиться.